Послушай, дорогая, ну неужели ты действительно думаешь, что какая-то глупая бумажка может изменить наши с тобой взаимоотношения? Свадьба, белая фата, красные розы, пьяные гости. Ну это же верх пошлости. А я не пойму. Ты чего? Ты что, ты струсил, что ли? И вот за это ты меня гнобишь и ненавидишь, да? Нет, не за это, нет. Вообще-то я тебя люблю. Да ты что, ты любишь меня? Да. Любовь. А ты знаешь, что любовь похожа на вино? Да. Да? И оно пьянит только после первой рюмки, а после второй или третьей. Понимаешь, вкус меняется. А ты знаешь, вообще хочу тебе сказать, что я не хочу быть ни второй, ни третьей, вот это, знаешь... Не цепляйся к словам. Ты прекрасно понимаешь, о чем я говорю. Да, понимаю, конечно. Вот посмотри-ка. На. Ну, это же ерунда. Да. Ну, ерунда. Ну, глупая фантазия. Ничего больше. Честное слово. Ну, иди ко мне. Скажи мне, зачем все разрушать мелочными подозрениями, всякой ерундой? Ну, ты скажи, ты мне скажи. Ты скажи, что, не знаю, ну, может, во мне что-то не так? А? Господи. Ну, скажи. Господи, да втолкуй ты этой прекрасной, но глупой женщине, Господи. Что все в ней... Господи, да. Все время Господи. А этого твоего Бога не принимаю, понимаешь? Твоего Бога не принимаю, потому что этот Бог, Бог слепых и глухих. Понимаешь? Сейчас тебе объясню. Налей-ка вина мне. Налей. Да ради Бога. Спасибо. Только я не понимаю, почему ты решила, что Бог равнодушен? Равнодушны люди, которые убивают в себе Бога, а потом пеняют ему, почему ты нас не спас. То есть вот эти вот, вот это вот око за око, зуб за зуб, да? То есть ты понимаешь, да, что скоро все станут слепыми и беззубыми? Ты вот об этом же пишешь в книжках, да? В своих. Книжки не трогай мои, потому что ты в них ни черта не понимаешь, как и в Боге. Привыкла прикидываться и в жизни, и на сцене актрисулька. Скоро ты посадишь Бога на скамью подсудимых. Так, да. Ты знаешь, я хочу тебе сказать, что я скоро верну Творцу его билет в рай. О, девочка выросла. Да. Хочется принимать решение. Угу. Ну тогда возьми пистолет и застрелись. Или застрели меня. О, Боже мой. Или убей нас обоих. Ой. Ты посмотри, сколько вариантов. Послушай. Пистолет, застрелись, убей. Послушай, это все такое старье. Ты уже это писал. Это уже все неинтересно, понимаешь? Замолчи. Все прошло. Замолчи, все прошло. Это неинтересно. Неинтересно. Замолчи, это уже прошло. Пожалуйста. Вот ты что ты пишешь? Послушай, Бог создал монстра. Вскормил его сырым мясом невинных детей. Господи, Боже. Замолчи! Боже. Да твой Бог что? Я не понимаю. Садись, что ли? А? Замолчи!